Всем привет! Вы на канале Заброшенная Прибалтика. Сегодня мы прогуляемся по заброшенной части судоремонтного завода в Риге. Тут столько всего интересного, что пришлось поделить выпуск про завод на две серии. Сегодня в первой серии мы увидим заброшенную технику, склад с инструментами, мебельный цех, заводские офисы и большой ремонтный цех с машинами и станками. Увиденное очень впечатлило. Приятного просмотра! Наконец-то пришла к нам весна и долгожданные солнечные деньки. Появилось у меня настроение снова. Взял я в руки камеру после долгого перерыва. И сегодня иду изучать одно очень интересное место. Пробираюсь в заброшенную часть судоремонтного завода. Вон там портовые краны. Походу, заброшенные машины стоят. И есть несколько заброшенных зданий и цехов. Но беда в том, что здесь есть камеры. Вон вышка с камерой. И где-то была, вот, ребята, вторая вышка. Тут тоже куча камер. Тут лучше видно территорию. А вот там действующая часть завода. О, человек ходит по палубе. А вот эти краны. Эх, залезть бы на кран, конечно. По слухам, здесь довольно бдительная охрана. Опа. Это просто небольшая кладовка. Следующее помещение. Тут что-то уже интереснее. Инструкция по эксплуатации испытательной установки цепей и якорей. Удостоверение тестировщиков и лицензия на установку 2017 года. Это лежит динамометр. Еще советский, 78 года. Такс. Смотрите, это финский аппарат. Офигеть! 47-го года. Ого! Тут заброшенные машины стоят.
Если не ошибаюсь, это ассенизатор. Кабина закрыта, походу. Далее спринтер. Это очень старый Мерседес. Все это, походу, служебный транспорт завода. В прошлом ГАЗ. Снова цистерна. Ну-ка. О, можно залезть в кабину. Ой. $52 000, если не ошибаюсь, пробега. Сильно тут задерживаться не буду. Боюсь, чтобы камеры не спалили. Техосмотр 16-го. Ладно, идем дальше. Сейчас буду пробовать пробраться в заброшенные цеха. Короче, там работают строители. Я слышу строительную технику, вижу рабочих. И походу они как раз разбирают заброшенный цех, куда я хотел пойти, блин. Да, вон там уже начали демонтировать окна. Еще ветки и листья так шумят под ногами. Кстати, это же, походу, наклонник. Но только он наглухо замурован. Вон, ребята, строители работают. Вывозят мусор, видимо, с верхних этажей на манипуляторе. Смотрите, мешок опускают. Капец. А я это все еще не успел задокументировать. В общем, единственный нормальный вариант — дождаться наступления темноты и вернуться сюда уже ночью. Так, все. Наступил вечер. Рабочие ушли. Сейчас заглянем в этот цех. Главное, чтоб тут еще на камеры не нарваться. Нашел залаз. Мда, тут уже вовсю ведется демонтаж.
Вот, похоже, станок приготовили на вынос. Тут, походу, были склады инструментов. Вот, дрель. Техника безопасности на древообрабатывающих предприятиях. Резание древесины. Различная техническая литература, еще советская. Триммер. Пилы по дереву. Кстати, посуда рижская. И чашка тоже рижская. Тут еще какие-то инструменты. Или что это? Даже не знаю. Фонарики. Зарядная станция. Пилы. Снова какие-то детали. А вон диски лежат. Кто-то ходит. Охрана. Там охранные мигалки. В общем, короче, я услышал какие-то звуки. Аккуратно выглянул в цех проверить, что это. И увидел охранные мигалки. Я не знаю, охрана меня спалила по камерам или просто делала обход. Но я чуть не попался. Я спрятался на вот таком чердаке, складе разных материалов. Вся эта куча — это рулоны наждачной бумаги. Причем разной жесткости. Никому наждачка не нужна. Прямо новая в упаковках. Может, даже еще какая-то советская партия. Не знаю. Да, вот тут написан ГОСТ. Новый диск. Он даже еще весь в масле. Ящик с резиновыми перчатками. Полезная вещь, кстати. Лампы накаливания тоже в упаковках. Какой-то инструмент. Причем, смотрите, сделан в Союзе. Это просто корпус.
Это что за приборы? Вот в коробке зарядное устройство. Вон лежат две электропилы. Да, конечно, тут столько разных инструментов, что глаза разбегаются. Вот коробка от дрели. Цена 13 рублей. Дрель ручная, двухосная. Я такие здесь видел. Пневматика. Вот ящик. Опять с инструментом. Все по ГОСТу. А вот эта ручная дрель лежит. Это что за снаряды? Пилы. Машина ручная, шлифовальная, пневматическая. И вот она лежит рядом. Да, вот сюда диск ставился. Эх, наверное, многие зрители постарше, поопытнее меня сейчас смотрят и думают, что за дурачок не знает назначения всех этих инструментов. Прошу прощения за свою неграмотность. У меня не так много опыта в физическом труде. Тут целый ящик с новенькими дисками. Причем это хороший производитель, DeWalt. Качественные диски. Диски для дерева. Молотки. Еще диски. Вот эти шлифовальные машины. '85 год. Электропила вот эта. Тоже, смотрите, с ГОСТом. Советская. В общем, удачно, конечно, я на этот чердак забежал. Это все снова рулоны наждачной бумаги. Офигеть, конечно, тут запасы. Наждачка, походу, из Чехословакии. Станка импорт. Ну, в общем, да, она здесь давно лежит. Тут тоже в упаковках инструменты. Смотрите. Кола в ворот и инструмент к нему. Вот он лежит без упаковки. Инструментальная книжка.
Это, наверное, для учета инструментов. А это что? А, просто светильники. А то я сначала подумал, может, звонок большой. Это, смотрите. Что это? Да. Вот это, конечно, интересный чердак мне попался. В общем, спугнула меня охрана. Я не успел тут в мастерской все разглядеть. Советские страховочные системы, если не ошибаюсь. Просто посмотрите, тут все инструменты лежат на своих местах. Что, ребята, никому гаечные ключи не нужны? И не только гаечные. А тут уже вынесли. Еще инструменты. Пневматические. Я такими работал на корабле, помню. Утюги. Это еще советский, тяжеленький, как в деревнях обычно я находил. И запасы лампочек новых. Пневмофрезы. Пневмопилы. Вот диски нарезные. Еще какие-то аппараты. Да, серьезное тут было производство. Для какого-нибудь мастера найти подобную заброшку была бы очень большая удача. Можно было бы набрать самого разного старого надежного инструмента. Чего тут только нету. Фух. Короче, сейчас я поднимусь на крышу этого цеха и осмотрюсь, что там по охране вообще. Ух, какая красота. Вечерний Судрем. Такс, сейчас я, чтобы больше не палиться с фонариком, воспользуюсь своим телефоном Дуги с ночным видением. Разведка показывает, что там на углу
висят рабочие камеры. С этой стороны, где я шел, вроде бы все чисто. И смотрите, там еще одна камера висит прямо на трубе. Больше вроде камер не вижу. Вообще вот этот цех, куда я зашел, насколько я понял, это было мебельное производство. И да, тут вот видно рабочие через оконный проем все отсюда выносят. Тут вот как раз лежат какие-то мебельные заготовки. Это похоже на камеру для покраски. Вот, смотрите, следы. Наносили надписи через трафарет. Здесь же, смотрите, целый ящик с лаками, красками, грунтами. А вот, похоже, свежепокрашенные двери лежат. Вот карта этого завода, где я сегодня нахожусь. Тут тоже что-то красили. И вот еще одна покрасочная камера. А вот тут, ну я не уверен, конечно, но судя по этой здоровенной батарее, это, может быть, была сушильная комната после покраски. Еще днем, пару часов назад, тут были рабочие. Они все выносят. Я буквально в последний момент пришел, чтобы задокументировать эти цеха. Точнее, то, что от них осталось. Вот стоят старые весы. Тут опять же разные обрезки и детали от мебели лежат. Мертвые цветы. И некогда чьи-то рабочие места. Это плакат про Рижскую судоверфь. Проволока. Если не ошибаюсь, такую проволоку ставят в матрасы или диваны. Вот, например, матрас в разрезе. Да, было производство, а теперь просто куча мусора, который выносят рабочие. Ого! Смотрите, это же швейные машинки. Вот, с ножным приводом. А саму машинку, походу, забрали. Да, вот второй такой же стол. И машинки нет. Это тоже были швейные машинки.
И их тоже забрали. О, какая рыба. Вот это заготовки для матрасов. Чисто ради прикола. Нет. Здесь туалет. И смотрите, висят плакаты разных кораблей и автомобилей. Техобслуживание унитаза, бачка. 2006 год. Я люблю свою работу и приду сюда в субботу. От работы дохнут кони, ну а я бессмертный пони. Да, с чувством юмора у заводчан все в порядке. Несколько лет назад мне уже довелось побывать в этом же мебельном цеху. Что ж, давайте вернемся в прошлое и посмотрим, как тут все выглядело до прихода рабочих. А вот тут, похоже, был уже производственный цех. Тут из соседнего здания раздается шум, ведутся какие-то работы. Так что не весь завод заброшенный. Кто-то делал игрушечную яхту из дерева. Инструменты различные. «1988 год. Телефон еще советский. Можно было созваниваться по заводу. Рабочие могли звонить. Достаточно редкая вещь. Сделано в СССР. Эх, бедное растение. Еще несколько таких же рабочих столов. Так как тут в соседних цехах идет деятельность, то, наверное, это помещение используется больше как склад сейчас, а все инструменты и рабочий процесс перенесли туда. 2013 года даже попадаются плакаты. Такие самые настоящие заводские наколенники для рабочих, похоже. Такие крепкие. Видимо, рабочие в перерывах между работой занимались спортом. Играли в настольный теннис, метали дартс, а кто-то, видимо, даже играл в бильярд, катал шары.
Конечно, в первозданном виде, к сожалению, ничего не дошло до наших дней. Но вот тут много таких столов со швейными машинками. Я так подозреваю, тут раньше было швейное производство тоже. Что-то шили. Возможно, даже для тех же кораблей. Такие вот, не скажу, что старинные, но интересные швейные машинки. Вроде бы как даже, может быть, и до сих пор рабочие. Что им станет от времени. Помимо этого мебельного цеха, в тот раз мне также удалось попасть в главный ремонтный цех, где трудились несколько сотен рабочих. Попал я в здание, где находился уже основной производственный цех. А тут, похоже, были раздевалки для рабочих. Рабочие ботинки. Такая совсем небольшая раздевалка. А вот тут, похоже, была основная раздевалка, насколько я знаю, на 500 человек. Машинка для сушки рук, что ли? Удивительно, но она до сих пор работает. Это значит, что тут есть электричество. Остались даже вещи рабочих в шкафчиках. Одежда, ботинки, каски. Хотя видно, что почти все шкафчики открыты. Некоторые даже взломанные. Хотя есть еще и некоторые закрытые. Заводская душевая. А вот тут, похоже, были сами душ-кабинки. Все работает. Такое все ржавое, грязное, а местами даже и в плесени. Но выглядит, скажу я вам, весьма атмосферно. Как будто бы я попал в те времена, когда завод работал. Вот это я прошел всего лишь половину раздевалки. В неплохом состоянии ботинки рабочие. В принципе, как и большинство одежды, которая тут висит. Только беда, что грязная. Но, видимо, рабочие, которые отсюда уходили, посчитали уже, что эти вещи им не нужны. Жилетка новая лежит. В
Витек, отдай ключ Илюхе. Шапка в красном пакете возле кофе. Если не ошибаюсь, вот 480 шкафчик последний. Что ж, похоже, это тот самый заводской цех, где трудились эти 500 рабочих. Инструменты, болгарки, дрели. Но они, видно, уже свое отработали. И сюда сложили просто поломанные инструменты. Инструменты и устройства. Склад инструментов. А вот через это окошко рабочим выдавали инструменты, похоже. А вот и сам главный цех. И это лишь его половина. Кабина крановщика. Тут подключено электричество. Горит одна из кнопок зеленым. Поэтому не буду ничего нажимать. А вот и еще одна кабина. Девушки. 2017 год. Можно почувствовать себя крановщиком. А вот, в общем-то, и два этих огромных крана, которых я заходил в будке крановщика. И таких в этом цеху 4. Вот по этим рельсам эти краны как раз таки передвигались. На самом деле этот цех тоже он частично рабочий. И иногда, насколько я знаю, сюда тоже приходят рабочие что-то подкрасить, подварить. А так здесь сильно протекает крыша. Все мокрое. И постепенно цех, к сожалению, приходит в аварийное состояние. Размеры, конечно, все-таки очень впечатляют. Наверное, в длину этот цех метров 300 и где-то 100 в ширину. Там вон даже стоят машины, возможно, заброшенные. Вот я дошел и до конца цеха. Здесь, как я и говорил, два таких же крана. Крюк, похоже, мог поднять
10 тонн. А это ни много ни мало. Примерно 5 вот таких серых легковых автомобилей. Мощные тиски, конечно. И какой-то станок. Открыто. Citroёn. Такой чисто рабочий каблучок. Машина, я так подозреваю, не совсем заброшенная. Ее все-таки используют рабочие. Возможно, для передвижения по территории. Что-то тут коробка совсем туго переключается. Ой, тут, похоже, с коробкой что-то ей совсем плохо. Жаль, не показывает пробег. Дизелек. Кстати, технический осмотр до 2014 года. Это очень похоже на будочку охранника. Да, это она и есть. Или же просто комнату отдыха для рабочих небольшую. Вот это да. Собственно, как я и думал, электричество тут есть. Тут рабочие, видно, приходили на обед. Или же просто попить чай, кофе в перерыве между работой. Как раз таки кофе пустое. Фонариков можно найти очень много. Самых разных на заводе, но, к сожалению, не рабочих. Аптечка, как мы встречали в бомбоубежищах. — 2017 год, опять же. Получается, что этот цех замер 6 лет назад. Тут очень много всего оставлено. Машины, оборудование. Вот эта машина здесь стоит, видно, вообще очень давно. Судя по вот этому слою пыли или плесени. 206 тысяч пробег у нее. Чисто такой рабочий бус. — 2010 года техосмотр. Опять же грузовая машина.
275 тысяч. И тоже видно, что давно на ней никто не ездил. Даже начали ее разбирать на детали, может быть. Капот открыт. И техосмотр до 2012 года. Много именно сварочного оборудования. Вот эти резаки, баллоны для них, защитные очки. Тут есть даже и такие более-менее современные сварочные аппараты. И все те же уже отработавшие свой век инструменты. Что интересно, и такого на заводах я еще не встречал, здесь по всему цеху расставлены вот такие вот будочки. И я так понимаю, то, что у каждого рабочего была такая своя будка. Он здесь хранил свои инструменты, рабочую одежду. Также приходил сюда на перерыв отдохнуть, попить чай. И снова плакаты с девушками висят. Как и, наверное, на любом производстве тех лет в раздевалках. Собственно, как я вам и говорил, таких контейнеров здесь десятки. Но в некоторых лежат различные провода, просто инструменты. А в некоторых именно видно, что было сделано как будто это даже маленький домик чей-то. До сих пор здесь лежит много вещей актуальных для рабочих, рабочая одежда, защитные очки, оборудование. Совсем даже свеженький сварочный аппарат, пристегнутый на цепочку, даже чтобы его никто не утащил, что ли. Собственно, не судите, пожалуйста, меня строго те, кто работал на заводах. То, что я не так все хорошо знаю, как вы, не могу вам все здесь рассказать, что было нужно для чего. Но могу сказать одно, что увиденное меня прямо впечатлило. Ведь таких заводов на самом деле-то не так-то и много в пределах нашего города. Здесь уже больше стоят металлические шкафчики, которые были думаны именно для инструментов. Что-то похожее на станок. А вот еще одна будочка, так сказать, домик. Самый свежий календарик за сегодня, 2018 год. Туалеты заводские, получается. Воды нету, кстати. Батарея уже снята. Так, если чисто судить
под туалетом, то видно, что действительно здесь на полную мощность работы не происходит уже давно. Выходя с завода, нашел еще одну брошенную машину. Тоже такой рабочий бусик. Стекло кто-то разбил. Но тут внутри довольно чисто. Как-то мне сегодня везет на заброшенные машины, если можно так сказать. Что ж, наклейки техосмотра здесь нету вообще. Ладно, пойдем посмотрим, что тут еще интересного. Информационная доска. Тут рабочие правила, походу. Это в 93-м году их утвердили. А тут что-то посвежее. Вот, инструкция по вопросам аренды рабочей одежды. Проезд людей запрещен. А, это грузовой лифт. Заводские офисы. На полу рабочая одежда. А в шкафу лежит документация, чертежи, проекты. Вот оно, счастье. Здесь техническая литература еще советская. Труд руководителя, техническое черчение. Вот есть на латышском гражданские права. Эти старые телефоны. Наверное, вэфовские. Год 2014. Счеты. Видно, правда, что здесь покопались. Удостоверение, смотрите. Вот это советское удостоверение. Без фотографии. А вот это уже современное. Алексей Стропальщик. Вот это все трое стропальщики были. Офисная техника. Большой телефон. И календари. Так, 2019 самый свежий. Значит, выходит, этот цех заброшен около 7 лет. Тут разные картины с кораблями.
И еще один офис. Снова различная документация. Холодильник Саратов. Принтер. Интересная статуэтка. Или... Нет, это походу бутылка вот от бренди. Классная. Чем-то напоминает офисы Металлурга. Только там они были нетронутые. А здесь их, так же как и цеха, постепенно выносят. Здесь, наверное, проходили собрания начальства. Тут такой запах. Не знаю, как его назвать. Запах советской мебели, бумаги. Вот лежат снова книги. Мастер. Пособие по законодательству. Это ж сколько в советское время разной технической литературы печатали полезной. Справочник по охране труда. Учись экономическому счету. Комментарий к законодательству о труде. Хороший такой комментарий. Охрана труда в судостроении. Оборудование мебельного производства. В общем, тут книги буквально по всем вопросам. Да, интересные находочки мне сегодня попались. Советские офисы. Дорогие зрители, продолжение следует. Примерно через 2 недели выйдет 2-я серия. Мы возьмем лодку и отправимся изучать Судрем с воды. Увидим доки с огромными кораблями, а вечером даже умудримся залезть прямо на портовый кран в обход камер. А после мы отправимся изучать заводские офисы, которые выглядят так, будто бы люди вышли после трудового дня и завтра вернутся обратно. Что ж, спасибо за внимание, счастливо и до скорой встречи.